А, Приветствую, друзья! Наша с вами рубрика «Ответы на вопросы». Сегодня вопрос очень нравственно и морально тяжелый. Я отвечаю на него вне очереди, потому что сегодня у человека похороны. Да? И, как вы знаете, есть такая поговорка, что о мертвых либо хорошо, либо ничего. Но я, как православный человек, напоминаю вам, что наш Господь Иисус Христос – это солнце правды. А правда, она такова, что не было такой поговорки. А поговорка на самом деле звучит так: о мертвых либо правду, либо ничего. Поэтому я вот сейчас приступаю к такому трудному разговору о человеке, которого сегодня хоронят. Николай, здравствуйте. Сейчас, секундочку, я правильно всё включил? Да, вот он. Расскажите, пожалуйста, о старце архимандрите Ионике из Чихачева, Ивановской области. Сегодня его похороны. Признаться честно, я краем глаза что-то слышал про этого старца Ионикия, мельком, но как-то так вот я его особо не помню. Помню какие-то публикации на сайте Ахиллес, Ахилл, по-моему, называется сайт. Там что вот так и так, значит, там такие вот такая тоталитарная секта под, значит, под вывеской православного монастыря. И многие говорят, что вот эти православные сайты Ахилл, там, как называется, сейчас я даже посмотрю, Ахиллес, Ахилл. Но дело-то в том, что этот сайт, он не является православным, там человек, который порвал с православием давным-давно, но многие очень ссылаются, поэтому не могу не пнуть прямо сейчас, вот как бы, да, должен просто пнуть. Сайт Ахиллес называется, или Ахилл. Ну, ладно, бог-то с ним. А, значит, вот он у нас, архимандрит Ионикий. Что меня сразу насторожило в его биографии? Как любого нормального русского православного человека, меня очень-очень сильно напрягают священники-хохлы в нашей православной церкви. Об этом мало говорят, но это реально напряг. Реально это очень сильно напрягает. Там целые села, особенно на Западной Украине, целые села, просто там у них семейный бизнес. Они становятся священниками Русской Православной Церкви, приезжают к нам в Россию, получают образование и, значит, соответственно, служат по приходам. Это бич нашей церкви, потому что эти люди совершенно без совести и чести. Большинство из них, я думаю, даже в Бога-то не верят. Это бизнес для них. Потому что любой их такой нормальный посещаемый приход – это бизнес. И вот то, что там целыми селами хохлы к нам наездят на заработки, как священники, и своими грязными пальцами лезут в наши души, меня это очень сильно напрягает. Вот очень сильно напрягает. И, конечно же, я сразу должен сказать, что нашу церковь от хохлов служивых надо, конечно же, чистить. Да, среди них есть, безусловно, хорошие, заслуженные люди, типа моего хорошего друга Алексея Масюка, который долгие годы в Петербурге организовывает крестные ходы в память государя-императора Святое Царское Семейство. Да, вот, но это исключение, к сожалению. Подавляющее большинство этих служилых хохлов – это враги русского народа, враги православия, которые вот в рясах своими грязными пальцами лезут нам в душу. Вот я не мог этого не сказать, вот прости, да? А к какому рангу этих вот служилых хохлов относится этот вот схемонах, я не знаю, но то, что он происхождение из Полтавы, и он украинец, у него украинская фамилия, меня очень сразу же меня очень сильно напрягло. А вот он, Днепропетровская область, Андрей Ефанов, нет, он не Ефанов, он Ефименко, Иван Данилович Ефименко. Вот. И сразу у меня он вызвал воспоминание другого известного хохла, это вот Георгий Гапон. Поэтому еще раз говорю, что наша возрожденная русская православная государственность, конечно же, должна очистить очень решительно нашу церковь от таких вот людей типа Гапон. Потому что там даже не важно, что он говорит.
Вот это гапон, это хохол. Вот он выглядел как, вот он имел южный тип лица, со смуглой кожей, крупным носом, черными, как смоль, волосами, бородой цвета вороного крыла и черными глазами. По разным оценкам он был похож на цыгана, на горных рас, южноитальянца, еврея или армянина. Это хохол. Вообще не важно, что он сейчас говорит. Вот сейчас он говорит, что люди русские, собирайтесь, давайте пойдем на крестный ход, значит, к Зимнему дворцу. Царь-батюшка нас встретит, и он плачет он плачет, значит, от восторга, от любви к батюшке, царю, и он плачет, и он верит в это. А потом он ее с толпой к крестному ходу, и потом, когда через год, через два его в интервью спрашивают, он уже сбежал на запад, а если бы царь к вам вышли бы, а убили бы в 0 секунд. Говорит хохол Гапон. Это хохол. Это психотип вот личности, который мы, русские люди, по своей доброте и наивности просто не понимаем. Это не русские люди, это совсем другие биоособи. И, ну, я не про всех украинцев говорю, там, слава богу, я думаю, что половина украинцев нормальные люди, которые либо русские, либо могут только к русским возвратиться, понятно. Но такой психотип, вот эти вот какие-то вот такие вот южные господа с черными волосами, они просто недопустимы в русской церкви, потому что вообще не важно, что он сейчас говорит. Он сейчас будет проповедовать самое, что ли, есть правильное православие, и царя-батюшку чтить. Но когда подвернется случай, он скажет, а что? А вот были же цари, значит, это самые немцы, а что не быть царю-хохлу? Это его интервью. Это его интервью в немецкой прессе. Это хохол. Поэтому я еще раз говорю, что к хохлам отношение должно быть очень, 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 очень внимательное. И, конечно, основную массу, там 99%, пинком под жопу из русской церкви нужно выгнать. Это враги Христовы. В лучшем случае это просто люди, которые либо какую-то обрядность соблюдают, но которые послушно будут выполнять любую волю московской патриархии, вот этих вот еретиков, этого Гундяева и так далее. Вот, это очень важный момент, который я должен был проговорить, нравится это вам или не нравится. Как вы знаете, вы меня, наверное, любите за то, что я всегда вам говорю то, что я думаю. Итак, этот архимандрит Аники был извержен из сана. Опять-таки, как честно русский человек, я обязан вам сказать о том, что вот во всех этих вот публикациях ничего конкретного я не обнаружил. Да? Да, у него говорит, что у него там нашли, значит, там 2 миллиона рублей, что на него там было записано 50 там, гектар земли. Значит, но могу вам сказать, что в условиях, когда реально антихристова власть уже приходит в мир, в принципе, сложно упрекать такого человека, что вот он на себя оформляет какую-то собственность, землю, чтобы люди, которые ему поверили, сплотились в общину вокруг него, чтобы они не остались потом ни с чем, да? То есть, может быть, это имеет смысл. Тут я как раз не очень склонен этому верить. Я внимательно посмотрел все вот эти вот публикации, значит, про него, все вот эти вот, значит, обвинения, там уголовное дело было возбуждено. Вот, но что меня вот как бы сильно напрягло, тоже, как вот его хохлядское происхождение, вот я еще раз подчеркиваю, мы, безусловно, чтим наших русских святых, так сказать, хохлов здорового человека, да, вот это Лаврентий Черниговский. Мы, безусловно, чтим любимого святого наших черносотенцев, это Дмитрия Ростовского, который, как вы знаете, посвятил всю свою жизнь написанием житий святых, и благодаря ему именно мы, эти русские черносотенцы, знаем, что жиды – это видимые бесы. Он передал, бережно к нам перенес слова Кирилла Александрийского, святого столпа и учителя церкви. Столб и учитель церкви, один из величайших святых. Он прямо сказал, что жиды – это видимые бесы. Он прямо призвал свою паству на погром. Он лично возглавил погром. Пошел значит, бить, убивать, жечь и изгонять видимых бесов из Александрии. Житие, мы узнаем из жития. Поэтому, конечно же, мы не можем всех под одну гребенку стричь. Но еще раз говорю, то, что там есть определенный процент достойнейших людей украинского происхождения в русской церкви, это совершенно не значит, что 99% этого говна должны пинком под жопу выгнать из церкви. Потому что это
Так, работает камень. Так, сейчас, секунду. О, прошу прощения, бывает такое, у меня вот барахлит камера, барахлит камера. Итак, вот когда начинаются вот эти вот, значит, наши всякие схемонахи, там, с Афона, значит, вещать, я просто напоминаю, что схемонах — это человек, который вообще уходит в глубокий затвор. Он вообще ни с кем не может общаться, только вот он приходит к своему духовнику, исповедуется, встречается, участвует, значит, в литургиях, может встречаться со своим, ну, и с епископом, либо с настоятелем монастыря. Все. Он даже с обычными монахами разговаривать права, в принципе, уже не имеет. Он ушел в великую схему. И когда вот он, они налево-направо, значит, там с Афона раздают интервью, получают там чуть ли не каждый день там в онлайне выкладывают видео. Ребят, вы же либо трусы наденьте, либо тогда крест снимите. Нужно ведь одно из двух. Да? Когда начинают там учить, что вот надо паспорта сжигать, паспорта, значит, ну а вы как на Афоне оказались, российские граждане? Без паспорта, что ли? Ну, с паспортом, конечно же. Ну, я еще раз говорю, что вот этот момент такой очень сомнительный, с моей точки зрения, очень сомнительный, что он был, значит, в великую схему пострижен. Это, и при этом начинает интервью, продолжает интервью давать, руководить монастырем, а он не может руководить монастырем. То есть схемонах, он должен уйти, он уже не может руководить монастырем. А он везде говорит, я вот настоятель монастыря, я вот... Ну, я просто чисто вот канонические вещи вам говорю, то есть ну, что любой православный человек должен знать. Ты принимаешь великую схему, все, ты не можешь руководить монастырем, ты не можешь давать интервью, ты не можешь брать в руки деньги, да это просто монах не может брать в руки деньги. Поэтому я вот как бы так, еще раз подчеркиваю, за что меня любите. Я очень объективно отношусь к этому. Вот великая схема, чтобы вы понимали. Это я из православной энциклопедии. Вот священствующие монахи при пострижении великую схему прибавляют к названию схи. Схимонах, иеросхимонах, схиигумен, стерхимандрит должны устраниться от монастырской власти. Это не я придумал, это каноны, которые написаны кровью мучеников, так же как военные уставы написаны кровью солдат. Поэтому, ну вот когда человек принимает великую схему и там налево-направо дает интервью, да, и да, принимает потоком людей, он не может принимать потоком людей, он должен вообще уйти в скит, все. А он и руководит монастырем, там деньги собирает, что-то строит. Ну, это вообще как-то так, это, конечно. А, с другой стороны, конечно, вот про него там, значит, Дворкин много чего говорил, наш борец, значит, Дворкин, борец наш с сектами. В принципе, вот он, как говорится, иногда даже бесы говорят правду. Иногда. Вот Дворкин, что, на мой взгляд, нет старцев, которые могли бы почитаться православной церкви. Но это он не сам по себе, это он повторяет известные слова архимандрита Иоанна Крестьянкина, который говорил, что все, старцев не ищите, старцев больше нет. И я не старец, говорил архимандрит Иоанн Крестьянкин. Я, Царство Небесное, очень достойный человек, очень достойный человек. И вот, в принципе, после этого, после Иоанна Крестьянкина, ко всем вот этим вот поездкам по старцам я отношусь очень крайне скептически. Очень крайне скептически, потому что очень часто там люди попадают в духовную прелесть, в психологическую зависимость каких-то таких вот там харизматичных старцев, которые там бесов изгоняют. А это вообще очень страшная вещь. Ни в коем случае никогда не ходите на никакие там изгнания бесов, потому что это игры с бесами. Но это не моя позиция, это уже официальная позиция церкви, кстати. Вот, что вот там по паломничеству, там к старцам, гуру, там тырам-пырам. Я тоже считаю, что вот эти все поездки к старцам, они отвлекают людей от главного искать грехи внутри себя. Понимать, в чем ты виноват перед Богом, раз Бог на тебя наслал какие-то болезни, страдания, да, то есть в чем ты провинился. Искать вот этот вот грех, который ты совершил, выявлять его и замаливать с хорошими делами, какие-то вот пожертвования какие-то там в храмы,
Да, понимаете, да? Вот. Но вот эти вечные поездки по стартам, они людей завлекают в такую вот какую-то карусель, совершенно не души полезно. Вот это моя точка зрения абсолютно. Ну, не всегда, конечно, всегда будет исключение, согласен. Может, где-то еще есть какие-то духоносные старцы, которые могут там реально какую-то читку сделать, еще что-то. Но вот это вот реально очень, очень осторожно нужно подходить. Вот этот Дворкин, который все это, так сказать, излагает, ну, это, конечно, черт. Ну, Дворкин – это черт, это еврей, а причем, который прошел долгий путь, там, еще всяких там э, мистических переживаний, ну, то есть, ну, беснования. Вот. Ну, плюс у него шизофрения. Просто я не могу не пнуть мимоходом, чтобы вы знали, что все, что говорит Дворкин, нужно просто понимать, что говорит больной шизофренией еврей. Все. Вот, да, вот был церковный суд, который зверг его из сана, но вот тут на самом деле особо я вот не понял, за что. Вот за что его извергли из сана, я вот не понял, за что. Некую ясность внесло открытое письмо. Вот к нему открытое письмо было, я так понял, что из епархии, считаем своим долгом. Значит, ну вот смотрите, все-таки доводы, которые нужно разложить по полочкам. Вы не признаете над собой никакой церковной иерархической власти. Тут вопрос такой, что позже к этому коснусь, что это не может быть поставлено ему в вину в принципе, если бы, ну вот позже. А, Да, вот называя себя схимником, вы самым очевидным образом презрели обет нестяжания, создав на принадлежащей вам личной земле частную ферму, дороги, там, паломническое жилье и так далее. Но, еще раз подчеркиваю, вот тут я не стал бы его обвинять, потому что в последние времена, когда, ну, если у нас патриарх, а еретик, у нас патриарх и еретик, который прямо исповедует ересь, публично, ну, тут как бы да, тут, думаю, даже схимник, в принципе, может и общаться с людьми, и земли какие-то на себя оформлять. Ну, это как бы, думаю, что можно оправдать правилами экономии, то есть снисхождения. Да, что вот у меня там 54 гектара земли. А на кого им оформлять? На юрлицо, которое вы завтра просто закроете и конфискуете. Все. Ну, нет, поэтому нет. э, Живут в рабских условиях, трудятся бесплатно на ваших хозяйствах. Вообще трудники и монахи везде трудятся бесплатно, им зарплата не полагается. Но тут, конечно, серьезный вопрос поднят. Почему? Потому что, скажем, это очень серьезный вопрос. Я просто человек, который бывал в монастырях и жил там. Я могу сказать, что тут какая-то, конечно, должна быть от будущей православной государственности, должна быть какая-то регулирующая обязательная сила. Потому что, скажем, человек ушел в монастырь, ну, там 10 лет, 20 лет, 30 лет. А потом что-то так, не так, я не знаю, по-всякому бывает. Ему пинком под жопу и давай то пойдем. А у него ни пенсии, ни жилья, ничего. И этот вопрос должен быть государством урегулирован. То есть работа в монастыре, даже бесплатная, понятно, бесплатно, то есть он не может получать деньги, монах не может получать деньги, но тем не менее трудовой стаж какой-то должен идти. Мало ли что случится у человека, он должен понять, что он не в рабстве. Он завтра уйдет из монастыря, и у него будет пенсия. Вот это важный вопрос, и это хорошо, что я его поднял. Важный вопрос. А то, что люди живут в рабских условиях, да, там были действительно многочисленные какие-то такие вот сигналы, что люди там спали просто на полу на каких-то ссаных матрасах. Это совершенно неправильно. Вот тут я абсолютно его в этом порицаю. Я не могу этого отрицать, что это было на самом деле. Из многих источников я сравнил. Я добросовестно отвечаю на ваш вопрос. Добросовестно. Что действительно такое было, что люди, трудники, спали на матрасах на полу. Я могу сказать, что я был на Валааме, я жил в Скиту у отца Серафима, ну, так сказать, очень хороший человек просто. Вот, я жил на Каневском острове, да, то есть и там везде, конечно, у тебя есть келья, ну, либо ты один, либо вдвоем, но есть келья, матрас, кровать, постельное белье, есть баня, то есть скотские условия людей помещать не имеет права никто. Ну, вообще, это неправильно абсолютно. Вот этот упрек ему, да. То, что там женщины бросают работу, уходят, да, много психически больных людей околачиваются вокруг монастырей, но, в принципе, их гнать оттуда тоже не считаю правильным, потому что психушки будут еще хуже.
Их нужно ограничить в правах, чтобы они квартиры не переписывали там ни на кого. Вот это вот что нужно. Квартиры должны, конечно, да, переходить детям. Детям. Монастырь не обеднеет от этого. Вот. Так, что там? Ну, что церковь, она вот, соответственно, в плохом состоянии очень, что там разваливается. Ну, вот как-то так. То есть какие-то доводы тут были такие, да, в общем-то, более-менее серьезные. Вот. Я удивился вот чему, что вот этот Архимандрит, он же мог легко сослаться на церковное право. 15, ну, и всем известно, 15 правило двукратного собора. О, сейчас, секундочку, подойти. Горит у меня. Опачки, извините. Вот, собора о том, что если епископ явно, самвона, вообще явно, публично демонстрирует ересь, то с таким, конечно, епископом нужно рвать. И это вполне себе по церковному правилу. Если, например, патриарх или митрополит или епископ будет еретик, и такой, который всенародно проповедует ересь, открыто учит еретическим догматам, то отделяющиеся от него, кто бы они ни были, не только не будут достойны наказания за то, но достойны, будут удостоены чести, как православный, удаляющийся от общения с еретиками. То есть, что я имею в виду? Скажем, Диамид, например, он по 15 правилу прекратил общение с патриархом. 15 правилу. И тут уже, в принципе, его нельзя судить церковным судом, а только собор грядущий должен рассмотреть вопрос и так далее. Да? Вот, вот вам просто пример того, как патриарх открыто проповедует ересь, чтобы не было там, что я что-то придумал, пожалуйста. Поэтому от всего сердца молитесь, просите у Господа помощи. Я знаю, что здесь и христиане, и мусульмане. Каждый обращается к одному и тому же Богу, Творцу. И вот в ответ на это мы получаем реальную Божью помощь. Сердце молитесь, просите у Господа помощи. Я знаю, что здесь и христиане, и мусульмане. Каждый обращается к одному и тому же Богу, Творцу. И вот то есть, в ответ на это мы получаем... Патриарх Русской Православной Церкви открыто проповедует ересь. Открыто просто, что у нас с мусульманами один Бог. Но это просто противоречит постановлению Константинопольского собора 1180 года. То прямо говорит, что анафема, проклятие, анафема Богу Мухаммеду. То есть, что у нас с мусульманами не один Бог. Что сверх всего этого анафематствую Бога Мухаммедова, о котором тот сказал, что он есть Бог единый, Бог не родил, и он не был рожден, не явился никто подобный ему. То есть у нас, мусульманами, не один Бог. Тот духовный идол, который создали в своем воображении мусульмане, которыми поклоняются, не является истинным Богом. И патриарх прямо, публично свидетельствует ересь. Публично. И поэтому по 15 правилу собора, в принципе, он мог от него отколоться, и никто вообще ему не смог никакой претензии предъявить. Он вообще никакой претензии, да? Вот. Ну и последнее, что вот меня прям очень сильно напрягло, посмотрите, послушайте. Это как пошло старообрядцами, пришел Наполеон. Как Сталин попересажал всех в тюрьмы, священников, так 41-й год пошел. А сейчас будет друг на друга, Россия на Украину. Это два народа, которые неразлучны, нераздельны испокон веков. Наши предки соединялись, а нас рассоединяют и сталкивают, чтобы мы дрались. Батюшка, ну скажите, вот смотрите. Как Сталин поперед... Какой-то еврей у него берет интервью. А выводы вы для себя делаете сами. Делаем. С Божьей помощью, конечно. Храни Господь. И как вы думаете, чем... Напрягает-то вот что. Вот смотрите, вы ничего не наблюдаете на картинке. Это схемонах. То есть человек, который не должен ни интервью давать, ни людей принимать, ни иметь какие-то там отдельные, значит, владения. Что у него за спиной?
Ну, посмотрите внимательно. Он дает интервью, сидя на фоне своего портрета. Скажите, у этого человека все нормально с головой? Вы можете представить, что я, даже не будучи монахом, просто мирянином, как этот профессор Соловей, давать интервью на фоне своего портрета? Ну, я же не такой идиот. Меня, может, как-то считают, что я там гордыня, там, вы там, Николай Николаевич, там себе свою там, роль преувеличиваете. Но даже у меня не будет такой мысли сниматься на фоне своего портрета. Своего портрета. Ты все, да, извините, вот такое бывает, что у меня камера это самая. А вот это его. Ну, это он на портрете, да, сейчас даже следующий открою. Вот это его другая фотография. Вот. А вот он, вот я увеличу специально. Вот это вот кадр из этого видео, вот это он, вот это его портрет. Ну вот я не хочу никого обидеть. Вот на самом деле, дружище, я понимаю, что ты а, искренне православный человек, искренне православный человек. Я в это верю, я просто понимаю. Так, пропало, да, ну неважно. Вот, ну вот я хочу просто тебя спросить, ну ты сам тут можешь представить себе, что ну, не просто монах, а схимник вот так себя вел, давал интервью на фоне своего портрета? Я поэтому на твой вопрос ответил вот так вот. То есть я объективно с разных сторон смотрел его фигуру, вижу в ней прямой аналогии с этим вот придурковатым Сергием Романовым, да, который своих монахинь заставлял там петь эту песню, когда нас будет пошлет товарищ Сталин, да, ну, так сказать, он был сталинист. Вот, я вот прямой аналогии вижу. Вот, и вижу, так сказать, что э, культ вот таких вот старцев, вот таких старцев, боюсь, что нам только вредит. Но опять-таки, однозначно его там обвинять и объявлять там кем-то я про нее не буду, человек все-таки умер, поэтому давай я завершу ответ на вопрос, это важный вопрос, завершу ответ на вопрос, что давайте мы, друзья, все-таки помолимся об усопшем рабе Божьем Ионике, и, может быть, Господь его грехи простит, и заодно и нам наши грехи простит. А вы не забывайте, что сейчас рождественский пост, мы должны поститься, бодриться и готовиться к нашему светлому празднику Рождества Христова. Христос воскрес!